Рисую лохов каждый день, день 130. Сидит наш лох в библиотеке и захотел как-то чихнуть. Но постеснялся, потому что громко будет. Начал зажимать рот, нос. И давление начало очень сильно повышаться, что он чихнул, и его просто разорвало нахуй на куски. И все куски его тела разлетелись по всей библиотеке, и люди почему-то начали ржать. Но почему, спросите вы? Ответ прост. Они начали смеяться над человеком, в которого прилетела жопа лоха. И это им было очень смешно, потому что во всех остальных не прилетели какие-нибудь смешные части тела, а жопа лоха прилетела, и все смеялись над этим человеком.